У нас опять 75 школа, да? Да, да. Знаете, а что вы принесли? Мы тут принесли, здесь передали. Ой, вы знаете, тут совсем вот можно. Как-то не знаю, у на нас вышли дети. Дети войны, постель пенсионеры передали. Подушку, одеяло, прости наволочку под одеяльник, два полотенечка. Вот это передали. Угу. Вот это. Потом здесь передано. А что здесь? А, здесь теплые. Здесь три теплых свитера, угу. свитера, потом вот это дети собрали тут спички, мыло, ну такое по мелочам, угу. а там двое сигареты, ватных да? штанов, двое теплых, угу. чистых ватные угу. такие угу. хорошие, угу. а это сигареты, блоки 8 7 от учителей нашей школы и один в медколледжа передал преподаватель, угу. все там подписано, Очень И еще большой. детские рисунки вот здесь вот мы принесли детки маленькие uh -huh. вот тут и аппликациями сделано uh -huh. вот разные тут с ангелами просто текстовые ну вот рисуют дома uh -huh. тут такое у каждого как-то знаете свое видение всего и тут еще девочки две передали вот такие плетеночки и это сделано по моему из полимерной глины эти два берега в форме флага да, mm -hmm. это делали, Класс. обжигали в этом печке, ну, при температуре. Это из mm -hmm. этого. Вот это они тоже передали. Mm -hmm. Вот это то, что как у нас есть. Все. Спасибо. Пошелся, Спасибо да? большое. Бронежилеты будете мерить?